Друзья, всем привет! Приехали мы на Тургаяк, чтобы половить тургаякского такого хорошего чебачка. Тут говорят, вроде стали полавливать на глубинах 10-15 метров. Вот приехали разведать, что у нас получится сегодня. Посмотрим. И чуть попозже расскажу про свои санки. Там я дорабатывал полозья. И покажу, что с ними стало. Сейчас придем на место. Идти там метров 500 еще нам впереди. Забуримся, прикормлюсь и покажу вам про саночки, что с полозьями стало. В общем, поехали. Ветер непонятно каких направлений. Да сколько примерно глубина здесь? Сейчас вытащу, посмотрим. Не сильно много. Ну, метров 6. Ну. Значит, что, вот сейчас пробурили лунки, 5 лунок пробурил, прикормил, везде глубины разные получается. Здесь вот по камню вот так коса идет, тут где-то вот метра 2, подальше метров 6. Но сейчас не об этом. Там были вопросы в комментариях вот насчет санок, насчет полозий, которые я дорабатывал на санках. Ну вот, в общем-то, год, считай, что прошел, и я обещал показать, что с полозьями стало. Давайте посмотрим. Честно говоря, сам-то я еще и даже не разглядывал. Сейчас вот корыто освободил специально. Вот, ребят, смотрите сами, в каком состоянии эти ПВХ-шные трубы. В принципе, вот нету вот никаких протертостей, чтобы до металла. Ни в одном месте, вот места вгиба, все целые. Так это мы по камням их тащили не так давно. Камням, да, и это с учетом того, что рыбачим мы очень часто, где-то получается даже 2 раза в неделю выезжаем. Вот, и состояние дна вот у саней, вот, в принципе. Да, ну я считаю, что вот за год это вообще нормально, отлично. Так что, ребят, вот такой способ имеет место жить. И там еще человек спрашивал, вот многие рыбачат вот так вот в санях, ставят ящик сюда и в ящике сидят. Ну, чтобы не таскать ящик, а как бы с лунки на лунки бегая, к примеру, санки проще вместе с ящиком возить, то тогда придется вам не 2 трубы делать, а трубы 3, наверное, чтобы как бы вот этого прогиба под ящиком не было. Вот, в общем-то, о санках, что хотел сказать, сказал. Сейчас с Татьяной чайку попьем и пойдем по лункам искать чебака. Палатку поставим здесь. Ого. Там белый чебак пойман со дна. Хороший чебачок. Нормальный чебачок. Я тоже чебачка сейчас вытащила. Смотрите, вытащила я. И на тесто, и на парика. Ветер переменчивый. То слева, то справа, то не поймешь, откуда дует. Что за подлости-то, а? Камеру выключаешь, блин, поклевки, включаешь, блин, нет поклевок. Перешли на другую. Посмотрим, что здесь будет сказать. Что-то тишина. Ветра нету и клёва нету, видимо. А вот тут интересный момент, друзья. Мы видим, что чебак пытается на лету укусить опарыша, но вся стая уходит в глубину, и он не решается вернуться, чтобы доесть
свой незаконченный обед. Вся рыба покидает мелкую заводь, как будто бы что-то в глубине или кто-то зовет ее. Опустили камеру в другую лунку, и мы видим, что здесь на камнях присутствует некая растительность. И вот тут еще остался один пасущийся чебак. Как будто бы он отбился от своей стаи. И ищет, где же они все. Ну когда же еще представится такой шанс попозировать перед камерой? Вот сейчас вы сами могли все видеть уже, что творится на дне. Интересная подводная жизнь. Клев набегами, вот только опустили, раз сразу же поклевки, чебак как с пулемета, раз в течение часа, наверное. Да вот такой вот чебачишка-то клюет, во, живцовый. С этой лунки его ловишь, в эту опускаешь. Ветерок маленько прекратился, и все, и клев резко отрубило. Вот кружок по лункам уже сделали. Тишина везде. Здесь дубасило, только опускаешь, сразу же поклевка. Вот как все-таки рыба реагирует на изменение ветра. Глубина здесь около 11 метров получается. Это кто к нам пришел в гости? Собачка. Ага. Ее уже рыбкой угостили. Эх ты какая. Ты смотри, собака ест рыбу. Вот так вот. На зираткуле кошку накормили рыбой. На тургаяке собачку. Время обед, ребята, уже. Клевать что-то не хочет. Ветер перестал и клев перестал. Сейчас по лункам пробежались. Вот окушка одного поймал. Вот такого. И все. Вот хищник по лункам стоит, видимо. Ну, пробовал моропеткой поиграть, походить по лункам. Не берет. Видимо, из-за ветра, что ли, он так реагирует здесь. Сидим, глубины хорошие. Ходил туда уже подальше, пробурил. Там больше 15 метров. Татьяна пробовала, тоже тишина. Ладно, будем ждать уже не клёва теперь, а ветра. Сидеть. Ну, не ждать, ходим по лункам, проверяем там. Вот такая обстановка. Собака наелась, убежала. Для тех, кто зашел первый раз на наш канал, здесь мы снимаем рыбалку, видеоролики с наших рыбалок и зимой, и летом, то есть в любое время, и весной, и осенью. Смотрите видео, подписывайтесь, жмите колокольчик, чтобы не пропустить новые ролики. Ну что, друзья, решили мы собираться потихоньку в обратную дорогу. Вот, так что клёва вообще нету. Побегали по лункам, ни тычка. Успели немножко половить, вот пока утром ветер дул сильный. Вот и все, как бы чебак немножко проклюнул. В общем, ну как обычно нам везет. Из улова вот покажу сейчас, что нам удалось поймать сегодня. Вот такой скромненький у нас сегодня улов. Вот такие вот окушки приятные. Да, нормально. Там собаки еще пару штук отдали. Съела. Ну, в холодильник положу. Потом прилов будет еще. На жареху глядишь, на уху. Нормально. А вы не сидите дома. Выбирайтесь на природу, на рыбалку. Всем пока.